зелень стекла. Что делать, если встал в 6 утра? Ветка жасмина не может дать корни в вине. Помнишь, ты обещала вчера? Я не вижу их, я смотрю вокруг. Я хотел бы услышать стук их сердец. Я хотел бы проверить крепкость их рук. Что они смогут сделать со словом «конец»? Если небо будет падать, кто подставит ладонь? Кто заменит тех, что смертельно устал? У кого хватит сил поддерживать этот огонь? Кто сможет встать на место того, кто пропал? Глядя вперед, я вижу, кто-то упал. Кто не может быть он, может быть ты. В ком проснется то, что нужно нам. Где их дом, где, здесь или там? На солнце без черных очков, смотреть вверх, не глядя вперед. Я иду с ними, где они, я готов. Как перейти реку, не зная, где брод? Те, кто должен петь, стоят у станков, не смея открыть свой заклеенный рот. Открывать двери, не спрашивать, кто. Лететь, зная, что не сможет сесть самолет. Открывать двери, не спрашивать, кто. Лететь, зная, что не сможет сесть самолет.